Она сидела в старом кресле у окна, держа в руках пожелтевшее письмо, которое он написал ей много лет назад. В нем были слова, полные любви и обещаний. «Я вернусь, и мы будем вместе». Тогда она была молода и наивна. А он — ее первая любовь, с которой она мечтала прожить всю жизнь. Но судьба распорядилась, иначе он ушел в другой город, а потом исчез. Прошли десятилетия. Она вышла замуж, родила детей, но в глубине сердца всегда жила надежда. Каждое утро она заглядывала в почтовый ящик, ожидая письма, которое, возможно, никогда не придет. Внучка часто спрашивала: «Бабушка, а ты все еще его любишь?» Она только улыбалась, смахивая слезы. Любовь ее не старела. Она только становилась глубже. Однажды поздним вечером, когда в доме уже воцарилась тишина, послышался слабый стук в дверь. Сердце ее замерло. Она подошла к двери, медленно открыла ее, и перед ней стоял он, седой, с морщинами, но с теми же глазами, которые она помнила с юности. Словно время повернулось назад, и она снова увидела молодого мужчину, в которого была влюблена когда-то. Он протянул руку с маленьким конвертом